fixed me up for someone who'd fall apart without you. Yeah, you broke my heart for the first time, but I'll get over that too. It's hard to find the reasons. Who can see the right? I guess who we were, seasons out of time. I guess you didn't know me. If you think love is blind, that I wouldn't see the flaws between the lines. Surprised that I caught you up in every single time that you lied. Did you think that every time I see you I would cry? No, not me, not I, not I. В прошлом году, когда узнали о появлении нашей дочки, мама у нас на Новый год собиралась на целый месяц съездить отдохнуть на моря. Но вот, когда узнали, что у нас появится замечательная дочка, переиграли. И, наконец, полетели мы все вместе с моими родителями, с Валерой, с Оксаной, с Лерой, с сестрой в Прагу. Пришлось и так. Такая добрая традиция. Саша, сынок, когда еще был в животике у мамы, побывал в Праге. И дочка Даша побывала в Праге. Так что это вот первое путешествие. Желаем, чтобы мы и дальше всей семьей путешествовали, чтобы Даша, когда подрастет, больше путешествовала, учила языки, была свободной, посещала много разных интересных мест. Здоровья, любви, счастья. В этой семье появилась как бы звездочка Дашенька. Она на радости родилась и папе, и маме, и нам, бабушкам, дедушкам, потому что мы всегда идем навстречу и нашим детям, и очень любим и детей, и наших внуков. Пусть будет она солнышком, будет у нее все хорошо. Коли Даша родилась в день российского предпринимательства, значит, ей дорога открыта в большой бизнес, чтобы была успешной, богатой, счастливой, красивой. Today I found the queen to reign my heart. You changed my life so patiently and turned it into something good and real. I feel just like a... У вас сегодня праздник. У вас дочка родилась. Пусть она будет счастливой, здоровой. Пусть радует вас, родителей. Пусть будет вам опорой. Здоровья вам. И Дашеньке здоровья. Всех благ. Ребенку успехов, конечно, в жизни. You
Это было такой неожиданностью, определенным событием, которого так не планировали. А как говорится, что самые интересные, запоминающие, веселые события, они происходят спонтанно, либо неожиданно. Поэтому, дорогие мои, я вам желаю побольше приятных неожиданностей, таких же приятных, как наша Даша. Like sunbeams on a summer stream, and I gotta close my eyes to protect me. Can you take my hand and lead me from here, please? Yeah, yeah, baby. Tell me how can I tell you that I'm falling? Дошуля, доченька моя, я тебе хочу пожелать такого же счастья, как у меня сейчас есть. И с твоим появлением стало вдвойне. Мама твоя растрогалась. Ты моя солнышко. Большое спасибо, что у нас полноценная, замечательная семья. Да, ты когда родилась, Дашенька, выглянула солнышко. Это очень хороший знак. Я хочу, чтобы ты росла счастливой. И удача тебе сопутствовала. А мы с папой и с твоим братиком Сашей будем тебе всегда во всем помогать, поддерживать тебя. Теперь у нас есть и Саша, и Даша. Я вас очень люблю.